Вот что значит питание. Вот рабарбара, который года 4, наверное. Листочки небольшие. Вся она такая компактная. Или удобрения ей мало, или не любит она это место. Может быть, ее куда-либо пересадить на более подходящее для нее пространство. Каниту. Уже пахнет осенью, но все еще хорошо, приятно находиться в огороде, и воздух после дождя просто чудесный. Все еще цветут виолы. Пасконник, торопись, торопись успеть. В ножках у бузульника поселился вот этот товарищ. Два товарища. В саду горит костер рябины красной, но никого не может он согреть. Красавец. Вот потентила букетиком. Там сзади еще один букетик. Ну вот этот таликтрум очень маленький в этом году. Почему? Непонятно. Интересно, переживет ли персикария зиму? Как цветовое пятно, очень даже привлекательно, на мой взгляд. Большое бордовое цветовое пятно. Рябина. Гроздья очень тяжелые. Она вся поникла. Тяжелая. Но скоро прилетят птички, и от них, от ягод, ничего не останется. Осень. Такой уже осенний. Хотя очень-очень тепло. Но березы желтые уже. Очень много листьев упало на землю. Такое осеннее. Печаль. Осенняя печаль. Вот интересные лилии. И они очень хорошо, на мой взгляд, сочетаются с пасконник. Но пасконник только-только начинает. Но у него совсем нет времени, совсем. Забыла открыть теплицу. Вот здесь как в бане. Пахнет березовыми вениками. О, камера запотевает. Белые лилии в полном цвету. Чистота, скромность, невинность. А там на заднем плане ромашка, Crazy Daisy. Тоже она что-то вырождается. Раньше были высокие, они были высокие и более мохнатые.
А нынче измельчали, совсем небольшие. И не такие crazy, как были раньше.